Казначайцы проиграли шестой матч 25-го тура между командами Раврота. А за матч постановили команды Восты. Ультранациональная команда сориентировали и играют со своих пятерок. Почти в разном стиле матч выглядит симпатично, почти. Тяжело комментировать такие игры. Мы сегодня сражались, бились до последнего. Я думаю, хороший матч получился для болельщиков и, и к сожалению, проиграли. Будем стараться в следующие игры

Упрекнуть их в чем-то в нежелании я не могу. Это уже вторая игра подряд у нас, где концовки. <как> неудачно мы играем, неудачно используем какие-то моменты нападения. Ну а баскетбол, как вы знаете, кто забивает, тот выигрывает. Вот сегодня был такой же пример в конце первого тайма и в конце встречи опять же он заканчивал, несмотря на то, что у него реализация была не слишком высокая, тоже же пошло время у Мэни Харриса. Это ваша такая позиция? Да, это моя позиция была. Это я так э, была. Установка такая. Э, не Мэнни Харрис, не Лин Грин, это не машины, это люди. Они могут ошибаться и они устают то же самое. Поэтому я претензий к ним упрекать их в нежелании или в том, что они загробили игру, я не могу. Это люди такие же. У нас это уже 17-я игра за э, чуть больше месяца. Поэтому есть так, как есть. Как вы оцените действия своих защитников, особенно в первой половине игры, когда еще на площадке был убежи Новец? С Лоренсом ситуация, да, он э, был физически сильнее, мощнее, Лина Грира. Мы где-то делали ротацию, где-то они справлялись, где-то не справлялись. Но по большому счету вначале был провал, потом мы изменили эту ситуацию и смогли разобраться с ним. Обе. Алла Ваши Что? Тяжелее, тяжелее. Нет. Обе тяжелые были.